عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Перевод этого аята следующий. «И скажи слугам моим, чтобы говорили они то, что лучше всего. Воистину сатана сеет вражду между нами. Воистину сатана для человека явный враг». Как вы услышали в переводе этого аята, Всевышний Аллах сообщает своим слугам, чтобы они говорили наилучшее. Наилучшими словами являются те слова, которые наилучшие в глазах Аллаха. Поэтому Всевышний Аллах использовал в этом аяте слово «ибади» — «мои слуги». И этим Всевышний Аллах ограничил нас, являющихся Его слугами или старающихся стать Его слугами. То есть они должны, оставляя свои желания, искать то, чего Он желает, и устремляться к тем добрым вещам, которые угодны Всевышнему Богу. И еще больше разъясняя это, Всевышний Аллах в суре Аль-Бакра изрекает: «И когда спрашивают тебя, слуги мои, обо мне, то воистину я близок. Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне. Пусть же будут они послушны мне, и пусть уверуют в меня, чтобы получили они наставление». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, разъясняя смысл слов «ибади», «мои слуги», изрекает: «Те люди, которые уверовали в Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, входят в число ибади, Его слуг, и по этой причине они близки ко Всевышнему Богу. А те, кто не уверовал, они далеки от Всевышнего Бога. Так что для того, чтобы стать истинным слугой Аллаха, как сказал Всевышний Аллах, они должны следовать каждому моему повелению и укреплять свою веру. И когда будет достигнуто такое положение, они станут совершающими всевозможные благие дела, и их молитвы будут приняты». И когда Всевышний Аллах говорит, что мои слуги должны говорить наилучшее, то, что вызывает довольство Всевышнего Аллаха, то, несомненно, необходимо, чтобы они укрепили свою веру и искали Его повеления. И они должны совершать свои дела согласно желанию Аллаха и тому, что является наилучшим и прекрасным в глазах Всевышнего Аллаха. Невозможно, чтобы мы говорили одно, а действовали иначе. То есть не должно быть так, чтобы наши дела противоречили повелениям Всевышнего Аллаха, а других мы увещевали, чтобы они совершали дела, соответствующие повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним.
Такого расхождения между словами и делами Всевышний Аллах объявляет грехом, изрекая: «О вы, те, кто уверовали, почему говорите вы то, чего вы не делаете? Весьма омерзительно это у Аллаха, что говорите вы то, чего вы не делаете». Значит, расхождение между словами и действиями очень ненавистно Всевышнему Аллаху. Более того, это является грехом. Притязания на обладание верой и двуличие несовместимы. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Выслушайте мои слова и хорошо запомните, что если слова человека не будут произноситься от чистого сердца, и они не сопровождаются силой действий, то эти слова не оказывают никакого воздействия». Это означает, что человек должен говорить правду, и его дела должны соответствовать его словам. Если этого нет, то слова не приносят никакой пользы. Так что слова Всевышнего Аллаха, чтобы говорили они то, что лучше всего, означают, что наилучшим является не то, что люди считают наилучшим, а то, что Аллах считает наилучшим, и то, что приносит добро и благо, и удерживает от грешного и порочного. Человек не может утверждать, что он является верующим, нет никакого расхождения между его словами и действиями, придавая им то значение, которое ему нравится. Например, когда человек, пьющий вино, предлагает и другим выпить вместе с ним, и утверждающий: «Я делаю то, что я говорю», то он не делает блага и тем более это не является наилучшим. Более того, это является грехом. Здесь, в западном обществе, мы видим, сколько порочных дел творится якобы ради свободы. Они совершаются открыто и рекламируются на телевидении, в интернетах и газетах. Ради моды и на показах моды рекламируются такие одежды, которые не укрывают человека, а делают его обнаженным. Нет никакого сомнения в том, что в словах и в действиях этих людей нет никакого расхождения. Но в глазах Всевышнего Аллаха они, эти слова и действия, очень ненавистны, являются грехом и противоречат повелениям Всевышнего Аллаха. Иногда некоторые люди, особенно молодежь, попадая под их влияние, говорят, что это очень честные люди, то, что у них снаружи, то и внутри, и в них нет никакого двуличия. Но эти молодые люди должны понимать, что такое отсутствие двуличия не является добром, а является рекламой пороков и свидетельством отдаленности от Всевышнего Аллаха. Живущие в таком обществе молодые мужчины и женщины должны оберегать себя от этого. Поклоняясь Всевышнему Аллаху, они должны молиться о том, чтобы они всегда следовали повелению Всевышнего Аллаха. Ихдина сирата мустаким, вели нас путем прямым, и должны молиться Всевышнего Аллаху о защите от сатаны. Верующий должен искать те повеления Всевышнего Аллаха, исполнение которых он ожидает от верующего. Верующий должен прилагать усилия для поиска тех наилучших вещей, благодаря которым Всевышний Аллах оказывает свое милосердие своим слугам.
и Он дарует им приближение к себе, и Он учит их путем обретения Его благоволения. И Он делает своего слугу заслуживающим награду в связи с довольством Всевышнего Аллаха, Его добрыми делами, и за то, что Его слова соответствуют Его делам. Для этого верующий должен искать повеление Всевышнего Аллаха, для того, чтобы он мог понять различия между наилучшим и тем, что им не является. Для того, чтобы он был причислен к тем, кого Всевышний Аллах называет ибади, мои слуги, и которым Он сообщает радостную весть о том, что их молитвы будут приняты. В настоящее время на нас, мусульман Ахмади, возложена большая ответственность, потому что мы уверовали в имама времени и дали обет, что наши слова будут соответствовать нашим делам. И мы будем совершать те дела, которые в глазах Всевышнего Аллаха являются наилучшими. И наши слова и действия будут полностью соответствовать друг другу. Для того, чтобы узнать о наилучших вещах, о которых рассказал Всевышний Аллах, мы будем обращаться к священному Корану, в котором содержатся сотни повелений, и в котором даны разъяснения различия между наилучшим и тем, что таковым не является. То есть, если вы будете такое-то доброе дело, то вы найдете пути приближения ко Всевышнему Аллаху. А если вы будете делать то, что вызовет на себя гнев Всевышнего Аллаха, сейчас я укажу на некоторые из этих вещей. Например, Всевышний Аллах, обращаясь к мусульманам, изрекает: «Вы — наилучшая из общин, создана для блага людей. Вы приказываете одобряемое, утверждаете и удерживаете от порицаемого, и веруете в Аллаха». Всевышний Аллах в этом аяте называет людей, достигших статуса Его слуг, или другими словами, слуг Всемилостивого, наилучших из общин. Почему они названы лучшей из общин? Потому что они избрали в своих словах и в своих действиях тот путь, который является наилучшим. Они являются наилучшими потому, что они приказывают совершать одобряемое, и они увещевают, вместо того, чтобы следовать своим страстям, следовать тому наставлению, которое Всевышний Аллах даровал для обретения приближения к Нему. Всевышний Аллах как бы говорит, что вы являетесь наилучшей из общин, потому что, во-первых, вы удерживаете от порицаемого. То есть вы не только сами не совершаете порицаемого, но и удерживаете других от совершения порицаемого, чтобы они спасли себя от гнева Всевышнего Аллаха. И во-вторых, ваша вера во Всевышнего Аллаха является очень крепкой, и поэтому вы являетесь наилучшей из общин. Вы твердо убеждены в том, что Всевышний Бог слышит каждое ваше слово, видит каждое ваше деяние. И вы твердо верите в то, что ваши нужды удовлетворяет не мирские временные владыки, а их удовлетворяет Всевышний Бог, который слышит ваши молитвы.
Затем вы должны сообщить миру о том, что его истинная духовная жизнь заключается в установлении связи со Всевышним Богом и следовании Его повелениям, а не мирской роскоши и удобствам. Затем Всевышний Аллах дает подробное объяснение того, что является наилучшим, что является добром и злом. Он изрекает: «И те, которые не свидетельствуют живо, и когда проходят они мимо суетного, то проходят достойно». В этом аяте Всевышний Аллах удерживает от двух вещей. Во-первых, от лжи, и во-вторых, от суетного. То есть ни при каких обстоятельствах не следует свидетельствовать лживо. Более того, в другом аяте Всевышний Аллах изрекает, что уровень вашего свидетельствования должен быть таким, что даже если вам придется свидетельствовать против самого себя, или против своих родителей, или против какого-то доброго, дорогого вам человека, или против своих родственников, то в любом случае давайте правдивое свидетельство. Это является истинным уровнем установления правдивости. Когда будет установлен такой уровень правдивости, то это будет заслуживать того, чтобы быть названным тем наилучшим, о котором изрекает Всевышний Аллах. И в результате этого человек становится обретающим приближение ко Всевышнему Аллаху и развивается в совершении добра. И он причисляется к тем людям, которые называются истинными слугами Всевышнего Аллаха. Затем, относительно правдивого слова, Всевышний Аллах изрекает: «О вы, те, которые уверовали, бойтесь Аллаха и говорите слово правое». Это тот наилучший уровень установления правдивости, стремиться к которому и распространять который повелел Всевышний Аллах. Но если мы проанализируем себя, то мы не увидим такого уровня правдивости. Каждому шагу на этом пути препятствуют наши личные страсти. Если мы проанализируем себя, то сколько мы увидим таких людей, которые в случае необходимости готовы свидетельствовать против самих себя, против своих родителей, против дорогих нам людей? И затем необходимо стремиться к достижению такого уровня правдивости, чтобы в повседневных разговорах и деловых беседах не было никаких неясных слов. Но людям мешает это сделать либо их личные интересы, либо интересы их близких, а иногда им мешает их эгоизм, и они не готовы признаться в своей ошибке. И в результате они стараются сделать свою речь неясной, для того, чтобы спасти себя и получить выгоду. Повеление устанавливать высокий уровень правого слова является одним из наилучших повелений Всевышнего Аллаха. Другими словами, можно сказать, что в глазах Всевышнего Аллаха говорить правду без какого-нибудь то ни было искажения является наилучшим. Если бы мы следовали этому повелению, то все ссоры прекратились бы, начиная с домашних ссор и заканчивая ссорами в обществе. И тогда не будет никакой нужды обращаться в государственные суды или в суд общины. И повсюду будет царить атмосфера примирения и чистоты. И таким образом в последующих поколениях тоже будут установлены высокие уровни правдивости. И затем вместе с повелением устанавливать высокие уровни правдивости Всевышний Аллах назидает,
что необходимо сразу покидать те собрания, на которых говорится ложь. Не присутствовать на тех собраниях, на которых не говорится ничего, кроме лжи, низких и бессмысленных вещей. Не посещайте те собрания, на которых говорит против учения Всевышнего Бога. А что касается низких и суетных разговоров, то в наше время такие разговоры иногда неосознанно происходят в наших домах и на других собраниях. Например, иногда ведутся разговоры против системы общины. Я уже неоднократно говорил, что если у вас есть что-то против должностных лиц общины, то сообщите мне об этом. Если не удалось исправить то, что вы хотели исправить в своей общине, то сообщите мне об этом. Но никогда не говорите об этом на собраниях. И когда это происходит, то это будет всего лишь суетными разговорами, потому что этим ничего не исправишь. Более того, из-за этого растет смута, раздор и ссоры. Далее по телевидению демонстрируются очень грязные фильмы. Такие же фильмы есть и в интернете. Затем в некоторых индийских фильмах есть такие песни, в которых говорится о величии идолов мужского и женского рода, к которым обращаются с просьбами, и тем самым отрицается существование Всевышнего и Всесильного Бога. Или в них говорится, что эти идолы мужского и женского рода являются средством достижения Бога. Это тоже является бессмысленной вещью и многобожьем. Многобожье и ложь — это одно и то же. Мы не должны слушать такие песни. Затем есть Facebook, Twitter и другие социальные сети, в которых собираются люди и ведут между собой безобразные, очень откровенные разговоры. Когда две группы поссорятся между собой, то одна из них пишет мне обо всем, о чем там говорилось, хотя она сама была участником этих разговоров. И там бывают такие слова, которые ни один благородный человек не может ни читать, ни слышать. К сожалению, иногда участниками таких разговоров бывают девушки и юноши из очень порядочных семей. И в этих разговорах они очень откровенно рассказывают о себе. Мусульманам Ахмади необходимо беречь себя от этого, потому что мусульманину Ахмади повелено Всевышним Аллахом, чтобы он искал наилучшие слова, те слова, которые увеличивают в добре, и чтобы вы стали слугами Всевышнего Аллаха и были защищены от того проклятия, которому будут подвергнуты другие. И Всевышний Аллах сообщил нам в Священном Коране много наилучших слов. Например, следовать по путям добра и призывать других по ним следовать, воздерживаться от порока и удерживать других от него. Всевышний Аллах, увещевая верующего, своего истинного слугу, изрекает: у каждого есть цель, к которой он обращается. Старайтесь же опередить друг друга в добрых делах. Так что, когда мы будем стараться опередить друг друга в добре, то наши слова и дела будут наилучшими, и они будут соответствовать тому, чего желает от нас Всевышний Аллах. Да, если мы будем стараться опередить друг друга в добре, то это будет стремлением защитить себя от сатаны. В аяте, который я прочитал в начале проповеди, Всевышний Аллах изрекает: «Воистину, сатана сеет вражду между нами». Большинство из нас знает, что слово «шайтан» имеет много значений. Шайтан — это тот, кто призывает против каждого повеления Всевышнего Бога. Он призывает к высокомерию и мятежности. Он является приносящим ущерб, сгорающим огне зависти
и нашептывающим в сердца. Словом, как я уже сказал, сатана призывает против каждого наилучшего слова, которому призывает Всевышний Аллах, чтобы человек выполнял свои обязанности перед Аллахом и перед людьми. Слова «нагага» или «ан-назгу» имеют два значения: сатанические слова или сатанические советы, целью которых бывает создание раздора и смуты между людьми. Всевышний Аллах изрекает: сатана для человека — явный враг. Всевышний Бог как бы говорит, что если вы, будучи моими слугами, не будете говорить и действовать в соответствии с наилучшими словами, то вы отойдете от служения всемилостивому Богу и попадете в объятия сатаны. Сатана будет создавать в вас ложь, высокомерие, мятежность, и он будет призывать вас нанести ущерб другим. Он будет нашептывать в ваше сердце и заставлять вас сгорать в огне зависти. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что перед сном человеку следует читать по 3 раза 2 последние суры священного Корана Аль-Фаляк и Ан-Нас и дуть на себя, чтобы защитить себя от сатанических мыслей, нашептываний сатаны и пороков. Кроме того, чтобы читать их, наши мысли должны быть направлены на то, чтобы защищать себя от сатаны. Надо просить помощи у Всевышнего Аллаха, чтобы Он защищал от сатанических мыслей, нашептываний и пороков. Да, мы сможем защитить себя от сатаны, когда нас будет сопровождать помощь Всевышнего Аллаха, когда мы будем стараться искать Его повеления и просить у Него наставления посредством молитв. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: сатана всегда наготове ввести в заблуждение человека и внести порчу в его дела. До такой степени, что он хочет ввести человека в заблуждение даже в его добрых делах. И он прилагает усилия для внесения в них какой-либо порчи. Когда человек совершает молитву, даже в это время сатана хочет внести элемент показухи. И он подвергает испытанию этим и того, кто руководит молитвой. Так что человек никогда не должен думать, что он находится в безопасности от нападок сатаны. Потому что его нападки на порочных и развратных людей явные. Они словно являются его добычей. Но он не прекращает своих нападок даже на святых людей. И он совершает нападение на них при любой возможности. Те люди, которые находятся под сенью милости Всевышнего Аллаха, знают о самых тонких злодеяниях сатаны. И они молятся Всевышнему Аллаху, чтобы защитить себя от них. Но те, кто еще не созрел и еще слаб, иногда подвергаются нападкам сатаны. Есть одна группа людей, которые осуждают себя. Они скрывают свои добрые дела и рассказывают о своих дурных делах. Хузур объясняет: это такая группа, которая говорит: не рассказывайте о своих добрых делах, а говорите о своих дурных делах, чтобы никто вам не сказал, что вы являетесь очень праведными. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: они думают, что этим они будут защищены от нападений сатаны. Но, по-моему, они тоже не являются совершенными. В их сердцах еще
есть еще что-то помимо Аллаха. Если бы в их сердцах не было ничего иного, кроме Аллаха, то они никогда этого не сделали бы. Человек является совершенным в знании об Аллахе и на пути к Аллаху тогда, когда в его сердце не остается ничего, кроме любви к Аллаху. Эта группа является группой пророков, мир им всем. Это есть та совершенная группа людей, в сердцах которой не существует ничего, кроме любви к Аллаху. Как бы то ни было, никто не должен думать, что этот статус не даруется никому, кроме пророков. Поэтому нет никакой необходимости прилагать усилия для этого. Во многих местах своих писаний Хазрат обетованный Мессия мир ему написал, что вы должны прилагать усилия для достижения высокого уровня праведности. Более того, он изрек: «Будьте сами святыми, а не поклоняющимся святым». Затем Всевышний Аллах приводит нам прекрасный пример святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, для того, чтобы мы старались следовать ему. Так что нам необходимо прилагать все усилия для защиты себя от нападений сатаны. Для этого, как сказал Всевышний Аллах, необходимо следовать наилучшему слову. И в каждом деле необходимо следовать повелениям Всевышнего Аллаха. И кроме этого, Всевышний Аллах научил нас защищать себя от нападок сатаны, читая 2 последние суры Священного Корана. И в одном из аятов Священного Корана Всевышний Аллах изрекает: «И если постигает тебя от сатаны какое-нибудь наваждение, то проси убежища у Аллаха. Воистину Он всеслышащий, всезнающий». Если тебя постигает какое-то наваждение от сатаны, вводящее тебя в заблуждение, являющееся тем, что против наилучшего слова, то проси убежища у Всевышнего Аллаха. Следует много молиться, чтобы находиться под защитой Аллаха. Надо читать «Аузу биллахи мина шайтана раджим». «Я прошу защиту Всевышнего Аллаха от проклятого шайтана». И также следует больше читать «Ля хулла валла кувата илля билля». Нет силы и мощи ни у кого, кроме Аллаха. Всевышний Аллах, являющийся всезнающим, всеслышащим, дает нам надежду, что если мольбы возносились с добрым намерением, то Он их обязательно принимает. Здесь я хочу разъяснить, что сатана, который отказался повиноваться Адаму, сжег себя в огне зависти и обещал, что он будет стараться вводить людей в огонь зависти. Огонь зависти очень опасен. Это тот огонь, который становится причиной беспокойства в обществе. Так что каждому мусульманину необходимо защищать себя от огня зависти. И для этого надо молиться Аллаху с рыданиями и смирением, прося у Него защиты. Нападения сатаны бывают 2 видов. Во-первых, он нападает с целью прервать связь человека с Богом. Во-вторых, он совершает нападение для того, чтобы разорвать отношения между людьми, в то время как наилучшее слово ведет человека к любви ко Всевышнему Аллаху и к любви к людям ради Всевышнего Бога. То есть, как я уже сказал, свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям можно выполнять благодаря наилучшему слову. Поэтому нашим девизом являются слова «любовь ко всем, ненависть ни к кому». Этот девиз производит очень сильное впечатление на Ахмади. Когда они приходят на наше собрание, они обязательно об этом говорят. Но если мы не действуем согласно этому, тогда этот девиз будет бесполезен. Я уже неоднократно рассказывала о повелении Всевышнего Аллаха. Они милосердны между собой, то есть вы должны проявлять милосердие, сострадание и любовь друг к другу, ибо это является признаком верующих, и такие люди являются истинно верующими.
Сколько бы мы ни старались доказывать своими словами, что мы следуем девизу «Любовь ко всем, ненависть никому», и сколько бы мы ни говорили, что община — это единое целое, все это будет оказывать воздействие на людей тогда, когда мы в наших семьях и в нашем обществе создадим такую атмосферу, в которой мы будем проявлять милосердие друг к другу и прощать друг друга. Это является еще одним благим делом, совершать которое увещевает нас Всевышний Аллах в Священном Коране. И пусть прощают они и будут снисходительны. То есть существует много таких повелений Всевышнего Аллаха, которые дают возможность обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Но этот мир таков, что на каждом шагу человек сталкивается с сатаной, который постоянно желает, чтобы между нашими словами и нашими делами возникло расхождение. И он хочет отдалить нас от тех повелений, следовать которым Всевышний Аллах повелел истинно верующему слуге Всевышнего Аллаха. Так что надо помнить, что сатана будет стараться продолжать делать все дело, потому что он попросил у Всевышнего Аллаха отсрочки от наказания и сказал, что он будет сбивать с пути того, кому Аллах повелел повиноваться. И он также сказал, что он будет сбивать с пути таким образом, что большинство людей последует за ним. То есть слуг сатаны будет больше, чем слуг Всемилостивого. В ответ Всевышний Аллах сказал, что того, кто последует за сатаной, он вергнет в гиену. В наше время, как я уже показал на примерах, есть много таких вещей, которые вызывают недовольство Всевышнего Аллаха. Хотя их правильное использование не относится к числу плохих вещей, но неправильное их использование стало средством массового распространения пороков, грязи и грехов. Но те же самые вещи являются и средством распространения добра и блага. Например, телевизор, посредством которого можно получить много информации и знаний, в то же время стал средством распространения многих пороков. В наше время самым лучшим образом используют возможности телевидения Ахмадийская мусульманская община. В Диджалсе Салана в Австралии я обратил на это внимание членов Ахмадийской общины, и это подействовало на них, и они написали мне, что раньше мы не смотрели спутниковый канал МТА. Но после того, как вы обратили на это наше внимание, мы стали смотреть МТА регулярно, и мы жалеем, что мы не делали этого раньше. А некоторые признались в том, что за 7-10 дней при просмотре программ МТА в них произошло духовное преобразование и увеличился уровень знаний, и они узнали об общине много нового. Поэтому я еще раз напоминаю и обращаю ваше внимание на то, чтобы вы получили большую пользу от милости Всевышнего Аллаха, которую Он даровал нам. Аллах даровал нам милость для нашего воспитания, увеличения наших знаний и духовности, и для того, чтобы наши последующие поколения были столькими в Ахмадия. Так что мы должны стараться иметь прочную связь с МТА, Ахмадийским мусульманским спутниковым каналом.
Теперь по МТА, кроме пятничных проповедей, транслируются и другие программы в прямом эфире, которые являются средством духовного развития и получения знаний. Община расходует на это сотни тысяч долларов, чтобы члены общины получили воспитание. Но те члены общины, которые не будут сполна пользоваться этим каналом, будут сами лишать себя этой милости, в то время как другие люди получат большую пользу от программ МТА. И благодаря этому для них стала очевидна правота Ахмадийской общины, и они узнали об истинном единобожии, истинности ислама. Так что мусульмане Ахмадии, живущие здесь, в Австралии, и по всему миру должны пользоваться этой милостью Всевышнего Аллаха. Есть еще одно благословение МТА, которое заключается в том, что этот спутниковый канал является важным средством соединения всей общины с Ахмадийским халифатом. Поэтому вы должны смотреть МТА как можно больше. Всевышний Аллах даровал человеку разум, и, пользуясь своим разумом, человек создал многие удобства для себя. Всевышний Аллах изрекает: «Воистину, мы сделали то, что есть на земле, украшением для нее, чтобы мы испытали их, кто из них лучше деяниями». Таким образом, Всевышний Аллах, назвав каждую вещь на земле украшением, объяснил ее важность. Таким образом, Он назвал каждое новое изобретение человека украшением. Да, каждая вещь имеет свою важность, и она будет полезна только в том случае, когда она будет связана с наилучшими деяниями. Но Аллахом нам дается назидание, чтобы мы, пользуясь новыми изобретениями, всегда помнили о наилучшем деянии. Эти новые изобретения станут украшением для нас в том случае, если мы будем использовать их в соответствии с довольством Всевышнего Аллаха, а не для создания смуты и раздора. А если не будет наилучших деяний, то эти вещи станут испытанием для нас. Телевизор приносит пользу и в то же время является испытанием. Многие семьи портятся из-за общения по интернету, и портятся дети. Потому что во имя свободы вещи, которые представил в наше распоряжение Всевышний Аллах, используются неправильным образом. Истинному слуге Аллаха повелено, чтобы он никогда не забывал и всегда следовал наилучшему деянию. И целью каждого совершаемого им дела должно быть стремление обрести довольство Всевышнего Аллаха. Таким образом, в Священном Коране есть много повелений, о которых сейчас по причине недостатка времени невозможно рассказать. Но есть еще одна вещь, на которую я хочу обратить ваше внимание, и на которую я в начале своей проповеди обратил ваше внимание. Всевышний Аллах в одном аяте Священного Корана обращает наше внимание к наилучшему слову, которое ему очень нравится, следующими словами: «И кто прекраснее речью, чем тот, кто призывает к Аллаху и творит добрые дела, и говорит: воистину, я из покровившихся Аллаху». Это то прекрасное учение и та прекрасная вещь, которая ожидается от истинного слуги Всевышнего Бога. В аяте, который я прочитал в начале проповеди, тоже есть слова, чтобы они говорили то, что самое лучшее. А самыми лучшими вещами являются те,
который повелел нам совершать Всевышний Аллах. Но в самых наилучших словах сказано в этом аяте, суть которого заключается в том, чтобы призывать других ко Всевышнему Богу. Теперь тот, кто будет призывать ко Всевышнему Богу, в первую очередь должен проанализировать самого себя, до какой степени он соответствует тем вещам, которым он призывает других. В начале проповеди я сказал, что Всевышний Аллах изрекает, чтобы вы не говорили того, что вы не делаете, потому что это является грехом. Так что как я подробно себе объяснил, то призывающему ко Всевышнему Аллаху следует привести свои слова и дела в соответствие, и он должен полностью подчиниться тому, что ведет к довольству Бога. Прекрасным примером учения ислама является то, что ничего важнее и прекраснее, чем слово, призывающее ко Всевышнему Аллаху, потому что это очень нравится Всевышнему Аллаху. Но для того, чтобы призывать к Аллаху других, надо свои дела сделать праведными, а добрым делом является то дело, которое соответствует наставлению Всевышнего Бога. Теперь я расскажу о примере одного доброго деяния, который, хотя прямо и не связан с этим, но он необходим для разъяснения. Как я уже рассказал, прощать и проявлять снисходительность является добрым делом. Всевышний Аллах говорит, что прощать других должно стать вашей привычкой. Но прощать профессиональных воров и убийц не является ни наилучшим деянием, ни праведным делом. В этом случае добрым деянием для спасения общества от такого рода плохих дел будет наказание человека, который снова и снова совершает грехи и делает это осознанно. Это только один из примеров, и есть много других примеров. Но как бы то ни было, Всевышний Аллах изрекает, что нет ничего лучше призыва ко Всевышнему Аллаху, и это то дело, которое очень нравится Аллаху. Но призывающий к Аллаху должен помнить, что только призыв к Аллаху не является достаточным. Более того, каждое дело призывающего к Аллаху должно быть праведным делом. Невозможно, чтобы человек говорил, что он является особенным слугой священного Аллаха, и его обязанностью является призвать людей к Аллаху. Но, с другой стороны, он не выполнял своих обязанностей в отношении своей жены и детей. То же самое относится и к женщине, призывающей к Аллаху, если она не заботится о своей семье и не обращает внимания на воспитание детей. И также, если он или она не выполняет многие другие повеления ислама. Например, если женщина не заботится о святости повеления Аллаха в отношении своего одеяния и сохранения стыдливости, но при этом активно занимается делом проповедования. Если кто-то примет ислам благодаря проповедованию такой женщины и сам начнет читать священный Коран, то он скажет ей: Коран повелевает соблюдение парды, ношение хиджаба и сохранять стыдливость, а ты не следуешь учению Корана. Есть много других пороков, таких, например, как ложь, сплетни и другие плохие дела, которые не будут прощены только из-за того, что человек занимается проповедованием. Всевышний Аллах как бы говорит: произносящий наилучшее слово должен быть также совершающим добрые дела, и он должен своими действиями доказать, что он из покорившихся Аллаху и повинующихся Ему.
И на все повеления Всевышнего Аллаха он должен отвечать словами: «Я слышал, и я повинуюсь». И это является признаком истинного мусульманина. В этой связи я хочу обратить на это внимание общины Австралии, чтобы они всегда помнили, что призыв к Аллаху очень нравится Аллаху. Но чтобы заниматься этим, необходимо, чтобы наши дела соответствовали повелениям Всевышнего Аллаха. И надо показать пример совершенной покорности и совершенного повиновения. Эта страна, Австралия, имеет население около 23 миллионов, но по площади она очень большая. Более того, она является целым континентом. Большая ее часть не заселена, и люди живут в нескольких городах. И эти города расположены на большом удалении друг от друга. Но, как я уже сказал, во время джалсы, ежегодного общего собрания общины, женская организация, молодежная организация и организация пожилых людей общины должны уделить особое внимание проповедованию. Наша задача заключается в том, чтобы передать людям весть ислама, а результат этого находится в руках Всевышнего Аллаха. В этой стране не должно остаться ни одного человека, который мог бы сказать, что он не знает Ахмадийской общины. В день Ида я случайно увидел программу, которая велась из студии МТА Австралии, в которой халиф Сайфулла Сайб рассказал, что в 1989 году Хазрат IV халиф обетованного Мессии руководил молитвой Ида и пятничной молитвой, на которой собралось 250 человек, и им показалось, что эта мечеть очень большая. Но сейчас, по его мнению, собралось около 2500 человек. Когда я это услышал, говорит Хузур, я сразу сказал «Алхамдулилlah» и поблагодарил Всевышнего Аллаха за то, что количество людей настолько возросло. Но когда я стал размышлять над этим, то у меня появилось беспокойство. В связи с мыслями о том, что прошло более 20 лет, но мы не смогли сделать так, чтобы в общине Австралии было 24 местных человека. То есть в год в общину не входил даже один человек. Увеличение численности общины в Австралии произошло за счет уменьшения количества мусульман Ахмади в Пакистане и на Фиджи, а не за счет усилий общины Австралии. Так что мы не должны закрывать глаза на имеющиеся факты. И мы должны всегда видеть их. И это то, над чем следует поразмышлять. По крайней мере, меня это очень беспокоит. Здесь есть племя Нито и несколько арабских племен, которые поселились в Австралии. И им необходимо проповедовать. Надо составить план и начать кампанию по проповедованию. Я заметил, что у людей в Австралии хватает терпения слушать других, и они сами хотят высказать свое мнение. Если бы вы составили планы по установлению контакта с ними, то, я надеюсь, среди них обязательно найдутся люди с доброй природой, которые будут готовы выслушать вас и принять новую для них религию. Нашей обязанностью является донести до каждого человека, каждого слоя общества весть ислама, которая содержит в себе учение о мире, любви и братстве.
Мельбурне я встретился с несколькими людьми, которые знакомы с мусульманами Ахмади. Но до большинства из них еще не дошла истинная весть ислама. Они знают Ахмади это как организацию, члены которой являются людьми с хорошей нравственностью, с которыми они дружат, но основная весть ислама до них еще не дошла. Так что этому следует уделить особое внимание. В Ниджалсе в Австралии один искренний друг был награжден премией. Он, несмотря на свою инвалидность, раздал более 20 тысяч флееров, содержащих в себе весть мира. Вы говорите, что общее количество мусульман Ахмади в Австралии 4000 человек, но, по-моему, вас больше. Если половина из вас, то есть 2000 человек, раздавали бы флееры, то они могли бы раздать 10 миллионов флееров, и таким образом вы смогли бы донести ту весть ислама, которая представляет истинный образ ислама до половины населения Австралии. И потом можно было подготовить другие брошюры. Если даже мы смогли раздать хотя бы 1/10 часть этого количества флееров, то средства массовой информации обратили бы на это внимание, и газеты смогли бы распространить эту весть. Во многих странах, например, в США, так и было. Затем остальное дело делают сами средства массовой информации. Нет никакого сомнения, что у вас есть хорошие контакты со средствами массовой информации, но эти связи надо использовать для распространения вести истинного ислама. Здесь, в Австралии, есть много пожилых людей, которые переехали сюда из других стран, и они ничем не заняты и сидят дома. Они должны раздавать флееры, они должны взять литературу общины и проповедовать людям, раздавая эту литературу. Эти цифры, которые я привел для того, чтобы община Австралии ощутила свою ответственность. Я понимаю, что ахмадийская мусульманская община Австралии не в состоянии понести расходы на публикацию литературы в больших объемах. Если один флаер будет стоить им от 5 до 10 центов, то для того, чтобы напечатать 10 миллионов флаеров, требуется минимум $500 тысяч. Но если раздать не 10 миллионов, а несколько сотен тысяч флаеров, то это тоже неплохо. Этим можно сделать большое дело. Остальное, как я уже сказал, сделают средства массовой информации, если вы установите с ними контакт. Я слышал, что ваша община занимается донорством, и если вы это свяжете с исламом, то таким образом вы покажете, что учение ислама основывается на мире. Если Аллаху будет угодно, то люди обратят на это внимание, и затем откроются новые пути для проповедования. Как я уже сказал, для успеха в этом деле ваши дела должны быть праведными. Вы должны развиваться в добре, и ваша вера в Бога должна быть совершенной. Вы должны обращать особое внимание молитвам и мольбам. Пусть Всевышний Аллах причислит нас к числу людей, совершающих праведные дела и творящих добро, и развивающихся в повиновении Ему, и чтобы мы действовали в соответствии с угождением Ему, и чтобы Всевышний Аллах позволил достигнуть хороших результатов нашим делам, и чтобы наша численность увеличивалась благодаря присоединению к общине местных людей. После пятничной молитвы я возглавлю молитву Джаназа Гаиб за упокойную молитву в отсутствии тела покойной по уважаемой Сахидзади Аматул Матин Сайбе, которая была дочерью обетованного реформатора и женой уважаемого Сайд-Мира Махмуда Ахмад Насира Саба. Она скончалась 14 октября в 12 часов в полночь в Рабве. Инна лиллахи ва инна илляхи раджун. А позавчера, в день Ида, состоялись ее похороны. Она родилась в 1921 году в Даруль-Маси, в доме Мессии в Кадиане.
Хазрат Амаджан, жена обетованного Мессии мир ему, и второй халиф обетованного Мессии много молились за нее. Ее матерью была его жена Хазрат Саида Мариам Сиддики. У Хазрат обетованного реформатора от нее был только один ребенок. Сахидзади Аматул Матин Сайба была племянницей Хазрат доктора Мир Мухаммада Исмаил Сайба. Да будет доволен ею Аллах. Он был дядей по матери Хазрат второго халифа обетованного Мессии. Хазрат обетованный реформатор сочинил несколько поэм, посвященных этой своей дочери, которые напечатаны в сборнике его поэм «Калами Махмуд». В этом сборнике есть одна поэма, которая имеет название «Гимн ахмадийских детей», и в ней есть такие строки: «Днем и ночью я провозглашаю только одно, что у этого мира есть только один Творец». Я заметил, что все дочери Хазрат обетованного реформатора имели особую связь со Всевышним Аллахом и нерегулярно совершали свои продолжительные молитвы с особым вниманием и смирением, поскольку Мир Махмуд Ахмад Насир Сайб посвятил свою жизнь служению общине и в качестве миссионера работал в Испании и США, то она имела возможность с ним, и она выполняла обязанности жены миссионера должным образом. Когда в Испании была построена Ахмадийская мечеть, она была там. Она очень много помогала в период подготовки к церемонии открытия мечети, и особенно в приготовлении пищи. Потому что в то время там еще не было централизованной системы приготовления пищи. Хазрат, четвертый халиф обетованной миссии, рассказывает, что когда они в 3 часа ночи смогли лечь спать, закончив все дела, они были очень рады, что смогли прилечь немного отдохнуть. Она работала до поздней ночи, и по милости Всевышнего Аллаха церемония открытия мечети Башарат прошла очень успешно. Под ее личным контролем готовилась пища для 4-го халифа обетованной миссии и для гостей, потому что в то время еще не была создана столовая общины. Она также жила в Калифорнии, США, и в то время, когда состояние общины было таким, что в семье миссионера не было стиральной машины, и она вручную стирала и выполняла другие домашние дела, и если кто-то предлагал ей помощь, то она отказывалась. Она привыкла делать все сама. Она служила общине на разных должностях. В качестве секретаря она была секретарем в женской организации Пакистана. Она была очень предана Ахмадийскому халифату. Она говорит: «Хузур была моей тетей, но после того, как я стал халифом, ее уважение, почтение и любовь ко мне увеличились во много раз. Когда после моего избрания халифом она впервые приехала в Лондон, она кому-то сказала: как я могу теперь после избрания его халифом говорить с ним? Она приезжала на Джалсу в прошлом году и в этом году, и, несмотря на свою болезнь, и встретилась со мной. У нее осталось 4 сыновей, 1 дочь и муж. Как я сказал, уважаемый Мир Махмуд Ахмад Насир Сайб, 2 ее сыновей посвятили свою жизнь служению религии. Один из них — Гулам Ахмад Фарух Сахиб, который получил докторскую степень в области компьютерных технологий. Сейчас работает в Рабве в офисе Садр Анджуман Ахмадия. А второй сын, посвятивший свою жизнь служению религии, жил в США, но он оставил свою работу там и сейчас работает в моем офисе. После смерти своей матери несколько дней назад он уехал в Рабву. Оба брата служат общине с большой преданностью. Пусть Всевышний Аллах даст им возможность также служить в будущем. Да возвысит Всевышний Аллах ее степенями в раю. Ее дочь живет в Голландии, один ее сын является врачом и живет в Дубае. Еще один сын живет в США. Пусть Всевышний Аллах всем им даст возможность иметь связь преданности с Ахмадийским халифатом. Уважаемый Мир Махмуд Ахмад Насир Сахиб чувствует себя одиноким. Это естественно, потому что они прожили вместе долгую жизнь.
Пусть Всевышний Аллах по своей милости дарует ему спокойствие. Пусть Он утешит его скорбь. Да возвысит Всевышний Аллах покойную степенями в раю. Как я уже сказал, я возглавлю заупокойную молитву после пятничной молитвы. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.